Этим, Я очень рад вас всех видеть хорошо, хорошо. В Золотом Коктебеле Победителей и проигравших В этом турнире нет Потому что вы все получили Заряд эмоций положительных Покупали в Черном море Провели прекрасный турнир Познакомились Стали чуть-чуть на ступенечку Выше в своем профессиональном мастерстве Хочется пожелать вам Впредь не бросать а только совершенствоваться своим трудом и умением. И всегда слушать своего наставника. Запомните, у вас есть учитель, который вас научит о замке. Только вы должны его внимательно слушать. Только терпение и труд. Тогда из вас что-то получится. Я очень буду рад, если в будущем мы будем с вами встречаться на площадках спортивных Украины. И за Руды. Спасибо. Сейчас по итогам турнира, в лучших номинациях, признанный лучшим вратарем турнира. Стал игрок команды ТМЗС Энергодар Олег Носик Олег получается приз. Молодец. Родители фотографируют. Еще раз аплодисменты Олегу. Лучшим защитником турнира стал игрок команды Еднис Киев Григорий Винокур. <звы> Лучшим нападающим турнира признан игрок команды Дюсуш 5 Донец Андрей Вера. <звы> Настоящий лидер своей команды. Лучшим бомбардир турнира стал игрок команды Темп Сергей Щербинов. И лучшим игроком турнира Коктебель Кап стал игрок команды Ураган Ивана Франковск Павел Скидко. Памятной планшеткой за третье место награждается команда Едниски. Капитан команды, пожалуйста, выходим, получаем. Победу. Очень симпатичная команда. Финалист Кубка. Я думаю, что у этих ребят будущее будет. Но одно но если будете, как я уже говорил, слушать и впитывать как губка своих наставников. Финалист турнира Ураганова на фронту. Ураган! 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 Да, Ура зараз Поздравляю, ребят. Без поражений не бывает обед. Значит, победа впереди. Ничего, ничего, ничего. Аплодисменты, ребята. Ребята готовы, напили. Ночью чуть-чуть, это футбол. 2000, sí, sí, sí. обладатель кубка sí, sí, sí. Золотого Коктебеля 2013 года. Команда ТМЗ. конечно, обязательно. Тренеру тренер всем раз, да. Ну, еще раз команде. Всем за это А сейчас слово предоставляется заключительное организатору турнира Николаю Васильевичу Кичко, который тоже отметил от оздоровительного комплекса спортивного лучших игроков турнира, пожалуйста. Ну, во-первых, всем вам спасибо. Участникам турнира, родителям, представителям детской творческой специальной жизни Украины за то, что приезжаете в каждый день, поднимаетесь в детской

Да, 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 давайте, пожалуйста, ребята.